Египетские пирамиды, Мачу-Пикчу, статуи острова Пасхи. Мы восхищаемся величественными и загадочными монументами древних культур. Они задают нам вопросы, на которые до сих пор нет однозначного ответа. А между тем ответы могут скрываться на территории нашей необъятной страны. В сибирской глуши, в глубине таежных гор, под слоем снега и льда, скрыты загадочные каменные монолиты. Группа энтузиастов во главе с писателем-историком Георгием Сидоровым отправляется в экспедицию, чтобы исследовать и запечатлеть каменные строения, найденные в горах Кемеровской области в месте, называемом Горной Шорией. На первый взгляд может показаться, что перед нами великолепное природное образование, результат движения ледников, сейсмической активности и выветривания. Но может ли природа сотворить столь ровные каменные глыбы, напоминающие гигантские кирпичи? Может ли природа скрепить их в прямые углы и таким образом построить, к примеру, коридор? Или даже возвести целую стену? Не являются ли каменные кладки Горной Шории плодом человеческих усилий? Глава экспедиции Георгий Сидоров убежден, перед нами мегалит. Дело в том, что в природе не бывает такого, чтобы были прямые углы. Вот блок стоит, натуральный кирпич, везде под прямым углом. Вот. И один блок, второй блок, третий блок, все эти блоки сложены четко, как в кирпичной кладке. Верхний блок перекрывает два, которые внизу. Ну какая там игра природы, когда нам тут все очевидно. Разный гранит, откоски, одинаковые абсолютно обелиски, ширина стен. То есть все абсолютно прямые углы, замки. Там тысяча вещей, которые говорят, что это все построено разумом, каким-то разумом. Мегалиты – древние каменные сооружения из цельных или обработанных глыб. Самый известный мегалит – британский Стоунхендж. Наиболее крупным мегалитом считается Карнакский каменный комплекс на северо-западе Франции. Более 3000 каменных глыб, так называемых менгиров, вертикально воткнуты в землю. Едва ли древние люди стали бы тратить столько сил без надобности. Значит, менгиры имели свое предназначение. Но какое? Остров Пасхи стоит на стыке 3 геологических платформ. Все 3 платформы в одну точку. И получается, что там огромное гигантское давление с 3 сторон. И после того, как часть статуи упала на землю, то начались сразу мощные землетрясения по всему острову. Когда стали, на это внимание обращать, то поняли, что статуи выполняли определенные функции. Они были сделаны для того, чтобы как антенны и проводники сейсмических энергий, которые давят на остров. И вот когда мы смотрели на эти руины Горной Шории, то невольно пришла в голову та же самая мысль. Когда вот эти стоят обелиски, один ровно, это ведь те же самые Мо. И также на платформе, только без лиц. Мегалиты находят в самых разных частях земного шара. В Западной Европе, на Кавказе, на Дальнем Востоке, в Африке, Австралии и Америке. Еще одной загадкой является поразительное сходство строений, расположенных на десятках тысяч километров друг от друга, словно их возводила единая цивилизация, когда-то населявшая Землю. В первую очередь связь. То есть самое простое, что может прийти в голову, это связь. Если с инженерной точки проанализировать храмы, которые строили все народы, все храмовые комплексы несли в себе составляющие, касающиеся связи и энергетики. То есть 2 этих компонента в культовых сооружениях обязательно присутствует. Наиболее известными мегалитами России считаются дольмены Кавказа. Вдоль побережья Черного моря находят десятки каменных строений. Вопрос технологии, при помощи которых они возводились, остается открытым. Даже для современных строительных средств поднятие многотонных каменных монолитов не самая банальная задача. Не говоря уже о подгонке каменных плит настолько близко, чтобы между ними не проходило даже лезвие. Любую технологию мы меряем своими мерами, которые известны в нашей цивилизации. Тут необходимо, вроде бы как мы знаем, что камень можем пилить, обрабатывать зубилом, кувалдой.
еще какими-то железными инструментами. Поднять эти блоки было бы нашими кранами, нашими какими-то подъемными механизмами в настоящее время невозможно. Тем более, что расположены они на крутой горе. В основе дольменов мы можем видеть ту же технологию, что и в мегалитах горной Шории. Обточенные каменные глыбы, подогнанные друг к другу с ювелирной точностью. Почему же мегалит горной Шории дошел до нас практически нетронутым и неисследованным? Ответ прост. Со времен древних строителей эти территории никогда плотно не заселялись. Шория – таежный регион с густыми лесами, резко континентальным климатом, для которого характерны сильные перепады температуры. Зимой столбик термометра опускается до минус 50 градусов. Безморозный период длится всего лишь 100 дней. Климат, мягко говоря, не располагающий к большой плотности населения. Вероятно, во время строительства климатические условия были значительно комфортнее для проживания. К сожалению, на сегодняшний день мы не можем определить возраст сооружения, лишь примерное время возникновения горной породы, а это миллионы лет. Однако, если провести раскопки в окрестностях мегалита, наверняка можно обнаружить инструменты древних строителей или захоронения. Глядя на развалины некогда великого сооружения, мы можем только предполагать, сколько рабочих рук требовалось, чтобы поднимать многотонные каменные глыбы. Может быть, древние строители владели средствами, которые нам неизвестны? Древние умели бороться с гравитационным полем. То есть они вырезали лазерными какими-то установками, либо какими-то механическими огромные глыбы, подвергали какой-то обработке. Вот именно вот антигравитационные глыбы теряла вес. Когда мы стали проверять компасом, руины показали отрицательное магнитное поле, причем постоянное отрицательное. Как? Почему? Непонятно. Существует предположение, что строители дольменов Кавказа не обтесывали каменные блоки для придания им нужной формы, а скорее отливали их из пластичных масс, истекавших из земли. После заливки в форму массы затвердевали и превращались в каменные блоки нужного размера. Подобную технологию могли использовать и древние египтяне при строительстве обелисков. Интересны еще другие детали, которые времен этих египетских пирамид подсказывают нам для сегодняшнего дня. То есть на обелисках египетских, которые сделаны были примерно в то же время, в те же тысячелетия, очень интересная деталь. Вот, например, исследовали один из иероглифов, например, по птичке. Вот такая птичка, она встречается в других местах. И когда их сравнили, отпечатки здесь, на этой стороне, ниже, на другой стороне, на других обелисках, совершенно поражающий вывод был. Обнаружилось, что вот конфигурация вот этой вот птички, так же, как и других иероглифов, совпадает один в один, как будто это штамповали. То есть как будто одним штампом или прожигали, или выдавливали, или как-то еще делали вот этот внутренне вдавленный контур. То есть одно из предположений – это что была технология размягчения камня. Как ни странно, в горной Шории мы также встречаем следы термической обработки камня. Однако, если для строительства дольменов Кавказа и египетских монументов использовался песчаник, то здесь мы видим гранит, который намного прочнее. Но чтобы гранит стал мягким, тут надо какую температуру-то. Вот. Но еще кроме того, видно, что камень просто горел. Вот горел, как дрова горят. Но, видать, температура упала, и горение прекратилось. А вот эти вот ямы, они видны, ямы выгоревшего гранита. И все же у гранита и песчаника есть одна общая черта – большое содержание кварцевых структур. Возможно, это совпадение не случайно. У многих народов есть традиции, которые существуют века и тысячелетия. При погребении умерших в ноги класть гранитный памятник или хотя бы гранитный камень. Это очень серьезный ритуал, который имеет под собой сугубо физическую основу. Понимаете, вот гранит, он имеет в себе обязательно какие-то кварцевые структуры, какие-то кварцевые прожилки. Если учесть свойства кварца к тому, что он лучше всего выполняет пьезоэффект, там, возможно, роль как раз вот этих кварцевых прожилок, вот в этих сооружениях, она сводится именно к тому, чтобы обеспечивать связь, ретрансляцию сигналов между Землей и космосом. Главная загадка мегалитов – это их авторство.
Кем были загадочные строители? Какими технологиями владели? Какой антропологической группе они принадлежали? Вполне возможно, что на горных вершинах среди вечной мерзлоты удастся отыскать мумифицированные останки древних людей, подобные знаменитому Эцци, найденному в горах Альп. Проведенный генетический анализ показал, что среди современных австрийцев живет большое число родственников Эцци. Может быть, если удастся отыскать останки древних строителей, мы сможем установить их генетическую связь с современными жителями России. В 700 километрах к югу от мегалита находится плоскогорье Укок, расположенное на самой границе 4 государств – России, Китая, Казахстана и Монголии. Именно в этой местности была обнаружена мумия женщины знатного происхождения. Ее прозвали Укокской принцессой. В числе предков народов Южной Сибири народы и монголоидного, и европеоидного облика в равной пропорции примерно. Мумия на плато Укок была прекрасно изучена, изучавшаяся чрезвычайно тщательно на международном уровне. И, конечно же, антропологический тип ее очень хорошо известен. Это северный европеец, так называемая нордическая раса. Это рослая, сильная дама, ткани тела, которые очень быстро набирали жир. То есть человек, приспособленный к жизни на севере. То есть человек, которому приходилось много ходить, вообще совершать много физических упражнений, чтобы не толстеть. Особенно в зрелые годы. Население Южной Хакасии и Алтая было в основном все-таки европеоидным по облику. На территории Северного Китая были найдены многочисленные мумии, датируемые вторым тысячелетием до нашей эры. Их отличают длинные, заплетенные в косы волосы рыжего либо светло-русого оттенка. Лоуланьской красавицей прозвали одну из древнейших таримских мумий. Это останки молодой женщины европеоидной расы. У нее был внушительный по тем временам рост – 1,80 м и пряди русых волос. Строители мегалитов, скорее всего, были светловолосыми европейцами и, возможно, предками современных славян. О деятельности белых народов в Древней Азии известно с незапамятных времен. В древнеиндийских книгах говорится об ариях, пришедших с севера, а китайские исторические хроники говорят о деллинах, племенах светловолосых людей, живших на территории нынешних Юга Сибири, Монголии и Северного Китая задолго до нашей эры. В древности эта огромная земля, весь север Азии заселен был европеидами. Кстати, это доказывает и современная история, потому что фактически европеидная раса перетекла в Европу, в Иран и в Индию именно отсюда. И все это является прямым наследием древней працивилизации, которая находилась далеко на севере. Очевидно, был климат тогда иной, там можно было жить, там находился материк, который на некоторых картах до сих пор хорошо показан. Теория о связи славянской и древнеиндийской ведической цивилизации в последние годы становится все более популярной. Причин тому множество. Поразительное сходство русского языка и санскрита, многочисленные русские реки с индийскими названиями. В Ведах описываются земли, над которыми солнце светит только половину года. Такое явление встречается исключительно за полярным кругом. На сегодняшний день профессор Шарма, отвечая на вопрос, какие из языков он считает наиболее близкими, он сказал, что я не задумываясь отвечу: русский и санскрит. А Мэйя говорил, что русский язык, славянские языки – это индоевропейский язык в своем естественном развитии. И язык этот, судя по той номенклатуре, которая в нем заложена, формировался здесь, на севере. То есть где-то недалеко от Приполярья. Это нормально. И нас, например, не удивляет, что Холмогоры стоят на таких островах, как Кур-остров и Наль-остров. Хотя в Махабхарате предки ариев – Хур и Наль. В 20-х годах прошлого столетия на Кольский полуостров отправилась экспедиция во главе с академиком Александром Барченко. В безлюдной тундре члены экспедиции обнаружили отесанные, геометрически правильные плиты, белую колонну, просеки и другие следы неизвестной цивилизации. Результаты экспедиции сразу же засекретили. В 1997 году на Кольский полуостров по следам Барченко отправилась экспедиция во главе с доктором философских наук Валерием Деминым.
На высоте около 500 метров над уровнем моря был найден целый комплекс мегалитических сооружений, культовые кладки, плиты с рунами и следами техногенной обработки. Были найдены амфитеатры на Кольском полуострове, были найдены очень интересные колодцы. Сразу же возник вопрос, природное это явление или нет. После анализа и нескольких экспедиций было все-таки признано, что это явление неприродное или, так сказать, подделанное человеком для своей среды обитания. По мнению Демина Валерия Никитича, это была часть береговая Гипербореи. Или, по моему мнению, это была база Гипербореи древнейшей, которая была основана на берегах вот этого озера. При сравнении мегалитов Кольского полуострова и Горной Шории можно заметить ряд общих архитектурных решений. Значит ли это, что их возводила одна цивилизация? Глава экспедиции в Горную Шорию Георгий Сидоров всю жизнь собирал данные о наследии древнейших цивилизаций. Он написал множество книг об истории и традициях ариев, дошедших до наших дней в виде легенд и сказаний. В результате своих исследований он пришел к выводу, что прародина славян находилась за полярным кругом на исчезнувшем материке Арктида или Гиперборея, как ее называли древние греки. Температура на континенте колебалась в пределах 25-30 градусов. Благоденствие жителей Арктиды было нарушено мировой катастрофой, затопившей континент и изменившей мировой климат. После этого древние арии мигрировали на юг, постепенно расселяясь в Центральной Сибири. В связи с продолжающимся похолоданием арии мигрировали еще южнее и в итоге заселили территорию современных Индии и Ирана. Возможно ли, что мегалиты Горной Шории – это следы древнего города, построенного ариями в ходе миграции на юг? Вот в то время на Кольском полуострове и в Белом море воды не замерзали. Там был приличный мягкий климат, что и позволяло существовать в то время гиперборейской цивилизации вот на островах в Белом море и на Кольском полуострове. А после этих подвижек произошло очень сильное похолодание. Ведь вся Сибирь была залита водой.